самого начала. Я пытался. Но ты меня не слушала. Это правда. Я у тебя прошу прощения, Годфро. Я ухожу, моя Беатрис. Для меня было большое счастье узнать тебя. Годфро, я так взволнована, не знаю, что сказать. Ужасно, что мы больше не увидимся. Это так необычно, прикоснуться к тебе, мое прадитя. Ты знаешь...